20 ноября 1974 года авиалайнер Boeing 747-100 авиакомпании Люфтганза выполнял плановый рейс 540 по маршруту Франкфурт на Майне, Найроби, Йоханнесбург. На борту лайнера находились 157 человек. Первый этап полета Франкфурт на Майне, Найроби прошел без отклонений, после чего в Найроби произошла смена экипажа. Всего на борту рейса 540 находились 17 членов экипажа и 140 пассажиров. Общий взлетный вес самолета составлял 254,5 тонны, что гораздо меньше максимально допустимого. В итоге экипаж принял решение не использовать при взлете полную мощность двигателей, что позволяло увеличить их ресурс. По договоренности между пилотами на первом этапе полета должен был пилотировать второй пилот, а командир выполнять предполетные процедуры. В 7 часов 42 минуты было дано разрешение на запуск двигателей. Пока самолет следовал ко взлетно-посадочной полосе 24, экипаж выпустил закрылки на 10 градусов. Синхронно с ними должны были выпуститься и предкрылки. В аэропорту в это время стояла теплая ясная погода. В 7 часов 50 минут лайнер занял позицию на исполнительном старте, а спустя 1 минуту экипаж получил разрешение на взлет. После завершения зачитывания контрольной карты перед взлетом, бортинженер доложил об этом командиру и второму пилоту, и экипаж приступил к взлету. Рычаги двигателей были установлены во взлетное положение, после чего лайнер начал разгон по взлетной полосе 24. Разгон выполнялся в нормальном режиме. Вскоре командир доложил о скорости в 148 км в час, а затем и о скорости принятия решения. На скорости 230 км в час второй пилот потянул штурвал на себя, самолет поднял нос и оторвался от взлетно-посадочной полосы. Но едва рейс 540 поднялся в воздух, сидевшие у иллюминаторов пассажиры заметили сильную вибрацию крыла, которая затем распространилась на весь самолет. Помимо вибрации, пилоты заметили, что самолет очень медленно набирал высоту. У командира и второго пилота даже возникли подозрения об отказе двигателя, но бортинженер доложил, что все 4 двигателя работают исправно. Затем началась тряска штурвала, предупреждающая об опасности сваливания. Боясь, что скорость может упасть до критического значения, второй пилот отклонил штурвал от себя, выведя лайнер в горизонтальный режим полета на высоте около 30 метров над землей. Для снижения аэродинамического сопротивления он крикнул убрать шасси, но едва открылись створки ниш для уборки шасси, аэродинамическое сопротивление резко возросло, и самолет начал снижаться. Это увидел авиадиспетчер на башне аэропорта, который тут же объявил сигнал тревоги. В 1120 метрах от выходного торца взлетно-посадочной полосы 24 рейс 540 коснулся земли, снова поднялся в воздух и, пролетев еще 114 метров, врезался в проходящую по насыпи автомобильную дорогу. От удара самолет разорвало на 2 части. Основная часть с крыльями проскользила по земле еще 454 метра, при этом развернувшись на 180 градусов. Весь полет длился всего 16 секунд. Сразу после остановки бортпроводники начали эвакуацию пассажиров. Вскоре прибыли пожарные машины, но через несколько минут после катастрофы взорвались топливные баки самолета. В катастрофе погибли 59 человек, 89 человек выжили, из них 54 получили ранения различной степени тяжести. Это первая авиакатастрофа в истории самолета Boeing 747 и крупнейшая в истории Кении и авиакомпании Люфтганза. Следователи довольно быстро установили причину катастрофы. Экипаж не открыл перепускные клапаны, и в итоге пневматическая система выпуска предкрылков, которые должны выпускаться синхронно с закрылками, не была включена. Из-за невыпущенных предкрылков крылья не могли создать достаточную подъемную силу, что в условиях взлета с высокогорного аэродрома высота аэропорта Найроби около 1600 метров над уровнем моря. В теплом воздухе и при сниженной мощности двигателей привело к резкому снижению высоты, а пилотам не хватило времени на осознание и исправление ситуации. Сопутствующим фактором стали нарушения проверок экипажем пунктов контрольной карты и отсутствие сигнала GPVS о положении предкрылков. Как выяснилось впоследствии, в истории Boeing 747 до катастрофы в Найроби уже было 2 случая взлета с убранными или не полностью выпущенными предкрылками. В
частности, в 1972 году с самолетом авиакомпании Boeing. Но в тех двух случаях экипаж успевал предотвратить развитие ситуации, и катастроф удалось избежать. Компания Boeing внесла ряд изменений в конструкцию Boeing 747 по предупреждению сваливания и сигнализацию GPVS о состоянии механизации крыла. Бортинженер рейса 540 предстал перед судом за непроверенное положение перепускных клапанов. Судебный процесс завершился в 1981 году. Бортинженер был оправдан, но командир и бортинженер рейса 540 были уволены из авиакомпании Люфтганза по состоянию здоровья, а второй пилот был переведен на менее престижные рейсы. Смотрите также. 9 октября 2002 года авиалайнер Boeing 747-400 авиакомпании Northwest Airlines совершал плановый межконтинентальный рейс 85 по маршруту Детройт-Токио. Но через 3 часа 10 минут после взлета у лайнера внезапно заклинило нижний демпфер руля направления. Экипаж смог благополучно посадить самолет в аэропорту Анкориджа. Друзья, если вы хотите помочь улучшить контент, подпишитесь на канал и поставьте лайк.